Всем привет! Сегодня я покажу свою самодельную циркулярку, сделанную из старого БЦН насоса, дисковой пилы от стримера. На токарном станку был выточенный вал. Вот он, вал сквозный под озоновскую резьбу, колесную гайку, придаточный число от двигателя. Понижение идет в 2 раза, то есть тут, допустим, на 8, то тут на 15 шкивок стоит. Регулировка происходит, натяга вот движется по этим, просто большие трубки диаметром, и оно движется и своим местом натягивая ремень. Ну, в принципе, так сделана была металлолома. В принципе, для дров пойдет двигатель, взятый из старого насоса водяного БЦН в народе. Обороты двигателя 2800. Ну, скажем так, для дров самое то. Тут выкачанные 2 шайбы, зажимает нож. Ну, в принципе, работает. Сейчас покажу работоспособность данного устройства. Так, вроде бы будет видно.
этом и все, как вы видите. Для дров ее вполне достаточно, то есть мощности хватает. Конечно, если уже чересчур будет толстые, то может становится. Ну, в принципе, так простая, удобная. Самому можно нести. У меня есть еще одна циркулярка, но то уже, так скажем, более важкая и не для дров, очень здоровое потребление электроэнергии у нее. А это простая, удобная. Кому понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. Если кому-то надо описание и размеры, пишите, кину в личку или на почту. Ну, в принципе, и все. Всем удачи, до свидания.